Ребята, вот так вот налегке начинается второй влог с Мадрида. Мы отправляемся на первую игру с Энс. Андрей, скажи, пожалуйста, как ты думаешь, сможет ли сегодня команда НАТО Свицера воплотить весь экспириенс за 4 дня? Все то, о чем мы говорили в первом влоге. Дело в том, что мы когда с ними собрались, проговорили все важные моменты и говорили систему, которую мы устраиваем. Мы сразу сказали, что это 2, может даже 1% того пути, который надо пройти. Это долгоиграющая перспектива, правильно? Но правильные вещи мы уже заложили, и вектор направления тоже определили. Что ты думаешь по поводу команды Астралис? Часто с ними игра не клеилась, мягко говоря. Что это? Психологический барьер? Не знаю, неуверенность? Пока что они просто лучше. Все, у них просто лучше подготовка, лучше система выстроена. Они во многих аспектах лучше нас, но их надо догонять. То есть ты не можешь просто хотеть и выигрывать. Тебе нужно для того, что еще делать. Гайс, всем привет! Это второй влог с Мадрида. Это первый игровой день. Нас ждет матч с Энс. Сейчас команда Португалии и команда Испании сражаются за слот на турнире Бласта. Мы отправляемся к нашим ребятам. Слушай, братик, а что за футболка вообще? Честно, я не помню эту фирму, но просто как она называется. Это что-то крутое, мне очень это известно, нравится. скейтерская бренд, но это друг мой просто у меня дома оставил, и я взял. Это нормально. Я хотел сказать, Ваня, подгони футболку, оказалось, ты ее уже замутил у друга, да? Сегодня будешь брать АУ? Да. Ну, АУК, ладно, СГ я буду брать. СГ, говорили, что ты вчера ночью его плотно потренил, да? Рядом с нами Миша Кейн. Миша, расскажи, что будет сегодня? Команда Энс. Мы будем чем-то удивлять, новые тактики, новые стратегии. Что будет происходить сегодня на поле битвы? Мы придумали кое-какие новые стратегии, но, в принципе, мы готовились к этим матчам неделю. Приблизительно планировали карты, понимали их, то есть готовили эти карты. Чувствуем себя комфортно. Сейчас работали еще над психологической составляющей. Я думаю, что мы сократили шансы Энс на победу против нас до совсем небольших. Ребят, посмотрите, это наша комната. Ребят, насколько вы знаете, Бласти впервые практикуют сцену, где находятся сразу все команды. В этот раз мы находимся на первом этаже слева, прямо возле медиа-зоны и возле болельщиков. Во время матча, кстати, не слышно подсказок, вовсе не слышно, смущает только одно, что на главном экране транслируют сразу несколько матчей. Это сбивает, так как звук идет с самого важного матча, но по мнению организаторов Blast. Мы находимся в нашей комнате, здесь ничего, в принципе, особенного нету. Стенка со спонсорами, компьютеры, камеры. Ребята подключаются, сейчас будут разыгрываться. Будет горячо. Очень круто, что партнером турнира выступает Omen, который является и спонсором команды НАТО Свицера. Вчера вечером на треньке Флейми раздавал Сига. Сегодня он сказал, что будет карать с этого оружия. Если у него это получится, я предлагаю всем вместе в комментариях к этому влогу придумать ему новое амплуа. Вы помните выстрел мужчины от Элика? Флейминатор круто, но немножко устарело. Давайте немножко обновим эту историю. Поэтому, если сегодня Флейми раздает Сига, как обещал, придумывайте новую историю с хэштегом. Самую лучшую мы озвучим в следующем влоге. И самый лучший хэштег получит приз от нас. Флейми, я хочу тебе сказать, что сегодня очень важный день для тебя и для твоей медийки в целом, как и для медийки Нави. Потому что все ждут, что ты раздашь Сига. Ты сможешь вот нам показать какую-то красоту сегодня, настоящую красотищу, чтобы все кричали: тушите свет, в городе новый шериф. И это уже не Флейминатор. Мы хотим придумать что-то новое, как выстрел мужчины. Для этого тебе придется постараться.
дня что-то будет, На да? Дасте легче. СГ на Мираже не так сильно. А чем это отличается? На Дасте дистанции очень дальние. Ты там... Я просто на Мираже пода хожу. И, ну, можно, посмотрим. Не буду загадывать. Посмотрим. Но, ребят, будем держать кулачки, тем более этот влог вы уже смотрите после того, как игра Sense была окончена. Так что ждем ваших комментариев. Ребят, я хочу вам сказать, чтобы вы понимали, иногда бывает мало интервью, иногда бывает больше лайва. Это зависит от того, что происходит в данный момент на турнире. Есть много моментов, о которых вы не знаете. Если хотите, я вам расскажу. Например, сегодня мы приехали на чемпионат, и нас не пускала охрана на территорию стадиона, на машине. Нам пришлось идти пешком очень долго. Вчера было то же самое. 40 минут мы ждали, пока нас впустят. Иногда мы приходим, когда игроки уже поели, так как мы заходим с разных входов. Поэтому учитывайте это все, знайте, что все не так легко и просто. И спасибо, что смотрите нас. Дальше будет еще круче, еще интересней. Вы сами все видите, мы набираем обороты. Даня, можешь показать, сколько ты часов уже наиграл в Counter-Strike? Вот, 16 тысяч. У тебя это один аккаунт основной или еще? Да, один аккаунт. 16 тысяч, за сколько это примерно? За какой период? Где-то за 5 лет. Ребят, у капитана 16 780 часов за 5 лет. Если кто-то может похвастаться результатом круче, оставляйте комментарии. Очень интересно, сколько в среднем вы проводите. Даня, скажи. Испания и Португалия борются за слот на Бласт. Даня, скажи, как тебе экономика? Легче стало играть форс-бай или нет? Стало играть легче, пистолеты теперь не так много значат, как раньше. Теперь много чего изменилось, и все теперь игроки могут посмотреть, какая экономика будет, какая сейчас есть у соперника. Это удобно. Зал просто не дает работать. Элик, ты готов разрывать? Ты настроен? Ну, смотря как ты сейчас меня помассажируешь. Все зависит от того, какой массаж я предоставлю нашему игроку электронику. Кстати, Элик, сколько ты сможешь подряд закинуть на Мираже в окно дымов? Ты когда-то считал? 100 из 100? Да, я за последние его 1,5 года ни разу, по-моему, не промахнулся. Он Да очень ладно. легкий просто. Элик сейчас вам покажет интересный дым. Залазите на мусорник, спрыгиваете, Не, просто упираетесь в смотрите вот в эту часть двери. Тут 2 полоски есть, в правую полоску. И нажимаете на D и прыгаете. О, ребята! Миша, что сейчас будет происходить? Смотри, так как мы не знали, с кем мы будем играть, с испанцами или португальцами, мы, соответственно, не могли сделать вето. И сейчас уже, когда противник определился, всем командам нужно по очереди сделать с ними вето, чтобы у них была возможность, допустим, подготовиться к нашему завтрашнему матчу. Что у тебя за блокнот в руках? И что мы сейчас с ним будем делать? Это эксклюзивный контент для канала NATO Swings. Сейчас Миша Кейн расскажет, что находится в этом блокноте. Смотри, ну на самом деле этот блокнот — это новый блокнот, потому что мы периодически обновляем свои тактики, как бы, да, то есть
Они, конечно, есть у нас и в интернет-варианте, но суть примерно в чем? В том, что сюда переписаны наши новые раунды, которые мы делаем, вот они как бы на тех картах, которые мы будем играть. Но так как мы еще отталкиваемся, не только играем от раундов, но еще периодически отталкиваемся от того, что делает наш противник. То есть я правильно понимаю, логистика может рушиться. Изначально в тетрадке ты расписываешь все 16 раундов, которые могли бы быть в этой игре, Да. которые вы готовили, и уже отталкиваясь от того, как идет игра, есть план А, есть план Б и план С, правильно? Ну, примерно так, но ко всему прочему, то есть, кроме такого плана, у нас есть еще план на саму игру, потому что не все раунды эффективны, да, то есть у тебя есть раунд, который с одной командой он будет работать, с другой командой он не будет работать. Гайс, комната Нави, она напоминает футбольную раздевалку. Видимо, Мадрид это действительно такой футбольный город, поэтому идемте посмотрим, что здесь есть. Здесь есть уборные, здесь есть место, где можно помыть руки, умыться. Если вы голодны, водичка, сладости, фрукты, чай, кофе, сахар. Не знаю, насколько мягкие эти диванчики, но здесь можно посмотреть любую игру. Ну и также раздевалка. Если ты на позитиве, у тебя все будет получаться. И это те моменты, про которые говорил наш психолог. О том, что бы ни случилось, ты должен быть на позитиве. То есть восприятие во время игры, когда что-то не получилось, ты должен отложить это у себя в голове и сказать себе: я разберусь с этим потом, а сейчас надо вытянуть катку. Вот так вот. С вами был психолог Алексей. Я был вчера на первом уроке и буду с вами делиться, если вам это интересно. Если вам это интересно, пишите в комментариях. Мы обязательно с психологом будем для вас что-то полезное рассказывать во влогах. Итак, давайте просто с вами сейчас 30 секундочек прям просто молча постоим. Просто прислушаемся к своим ощущениям. Прислушаемся к ощущениям, к дыханию, к мышечному напряжению. Настраиваемся на то, что во время игры мы фокусируемся только на то, что происходит в реальности. Правило. Первое. Вы играете без критики. Вы не критикуете действия капитана, не критикуете действия тренера. Вы не обсуждаете прошлый раунд. Если тренер показывает вам типа тайм-аут на реанимацию, значит вы делаете все, что говорит вам тренер. Осознаете реальность. Включаетесь в каждый раунд. И просто хладнокровно уничтожаете противника. Ребят, ну что, мы начинаем первую карту. Shuffles and conference. This is God's sons and daughters sipping on holy water while we holding on the crosses. Tears while they bury in the coffin. Give you 100 years like they carrying an auction. I never seen an angel come around here, but I see the devil more than often. I feel less, though the angels flee. I'm fighting the devil with the God in me. Are you a believer? Close your eyes and tell me what you see. Tell me what you see. Are you a believer? Ребят, проигрываем команде Ants. Я бы вам не советовал судить при первой карте, хотя, конечно, обидно проигрывать. Сейчас посмотрим, что об этом думают ребята. Ребят, к сожалению, такое бывает, первый матч на турнире, поэтому тут комментировать ничего нового, такое бывает, действительно. Вы хотите лайв, вы хотите правду, бывает так, что первый матч проигрывает. Придумывать что-то и искать оправдание во влоге. СГ пока не зашел. СГ Флэми пока не зашел, видите, не унываем. Во-первых, Андрюха, как ты считаешь, стоит ли унывать или не стоит? Не стоит ли унывать? Никогда. Вы сейчас смотрите, да? Непродуктивно.
Это настоящая история. Потому что что будет дальше, не знает никто. Чтобы тип открывался. И просто не проходит, как бы байтите на себя. А трое пытаются выйти Б. Если у них получается, то есть дать размен на Б удачно, потому что двое стягивают. Это авангар, это просто не авангар. Нет, это не авангар. Короче, авангар это когда Элик идет на Б, да, двое идут яму, пробивает инфу. Там Саня, короче, ну допустим Саня или Саня на мидл идет, меняется. И двое занимают мидл. Да, и двое занимают мидл. Ребят, ну, как вы заметили, с нами приехала Катя, Сашина девушка. И если вы хотите ее что-то спросить, оставляйте вопросы в комментариях, и мы их потом зададим ей. Кать, мы с тобой будем отвечать на вопросы, которые будут задавать во влоге? Ребят, обязательно. Катя пообещала, поэтому оставляйте вопросы Кате. Мы только интересные вопросы и умные, хорошо? Мы ждем ваших вопросов. Things turn, send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh. I was choking in the crowd, building my rain up in the cloud, falling like ashes to the ground, hoping my feelings they would drown, but they never did, ever did, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke up and it rained down. It rained down like. Hey, you let me up, believer, believer. Hey, you let me up, believer, believer. Hey, let the bullets down, let it rain. My life, my love, my life, it came from. Hey, you let me up, believer. Вторую карту мы все-таки забираем. Всем пис, всем привет, пацаны. И это был первый игровой день. Что будет дальше, мы узнаем совсем скоро.